Самая дикая выходка твоих фанатов? Был зимний концерт, по-моему, и есть же горстка фанатов, которые ждут все равно, находят, где черный ход, и ждут, соответственно, образуют коридор. Чувак просто просунулся, получается, и такой сходу падает и за ногу хватается, и такой: чувак, ты бог, ты бог. Ты че, гонишь, блядь, вставай, тебе что делать нехуй, типа. 10 метров до машины, коридор охраны. Буду вокруг, чувак падает, хватай меня за ногу. Я в ахуе, что ты делаешь, мой брат? Разве это твое дело есть, мой брат? Не создавай себе идолов. Зачем? Я всего лишь человек, я такой же, как и ты, дела. Вот что нас делает людьми, дела. Вот что нас делает